Ну, уважаемые коллеги, пока будет моя презентация загружаться, хотел бы сказать, что мой доклад, вероятно, будет сегодня посвящен проблематике самой мультидисциплинарной из всех, наверное, которые есть сегодня в медицинской практике. Это, наверное, соответствует той аудитории, которую вижу перед собой, в которой представлены врачи самых разных специальностей благодаря нашему конгрессу «Человек и лекарства. И эта проблема будет называться проблема психосоматической патологии. Наверное, э, собственно, не случайно проблема психосоматики, она, скажем так, выросла из, в основном из терапевтической практики, потому что большинство нозологий э, э, психосоматической патологии относится к терапевтической практике, но тем не менее тут достаточно много заболеваний, которые находятся в компетенции невролога, частично э, психиатра. А также тут есть и нозологии, которые входят в сферу деятельности эндокринологов, гинекологов, узких специалистов, кардиологов, гастроэнтерологов и так далее. Вот сейчас, когда я ее загружат, я покажу те данные, которые на сегодня есть и по распространенности, этой группы заболеваний, и по тем формам, которые сегодня представляют интерес для терапевта то, что общем, потом будет показано сначала на двух словах. Психосоматическая патология сегодня является, в общем-то, одной из наиболее распространенных в мире групп заболеваний. И э, по данным различных авторов, ей страдают от 15 до э, 50% всего населения земного шара. То есть подумайте, практически, если даже взять среднюю цифру, то каждый третий человек на нашей планете явно или не явно страдает той или иной формой психосоматической патологии, а среди пациентов с первичной обращаемостью к врачу любой специальности, независимо от того, с каким жалобом обращается, собственно, какой ему диагноз ставится, опять-таки, в явной или следной форме отмечается та или иная форма психосоматической патологии. Среди основных, наиболее принятых классификаций психосоматики, сегодня выделяется та, эта группа заболеваний разделяется на две группы. Это собственно-соматическая собственно, патология с выраженными э, психическими симптомами. И вторая группа это так называемые э, э, психореактивные состояния, которых мы сегодня не будем касаться, потому что это больше интерес представляет для психиатров. И вот к этой группе первой, которая э, относится. Э, заболевания соматические, усиленные различными психическими симптомами, как раз и относятся такие основные заболевания, собственно, для любого терапевта, как ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь, бронхиальная астма, язвенная болезнь желудка, местоперстная кишка. Также сюда относятся, а, ну, хорошо, наконец -то. также э, сюда относятся, вот эти цифры, что я приводил, а для... также в эту группу входят из э, неврологического плана, также широко известных терапевтов, это нейроциркуляторная дистония, хронические психогенные болевые синдромы, различные синестопатии. То есть все те заболевания, которые составляют на ежедневную практику врача-терапевта, э, врача-невролога, собственно, это и, это и относится к группе психосоматической патологии. Вот, собственно, это та классификация, которую я упомянул. наглядно сейчас перед вами, это первая группа собственного психосоматический настрой, что было для всех формы заболевания, и так называемые органные неврозы, то, что в общем-то более интересно для антрологов, но тем не менее достаточно широко представлено и в терапевтической практике. Что важно подчеркнуть, что слово психосоматика не случайно начинается с словом психо, а сказать, слово соматика занимает второе место в этом термине, потому что... Их характерной осознанностью всей такой патологии является то, что они начинаются у всех пациентов голове. То есть основной причиной, упрощенного говоря, всех форм психосоматической патологии, независимой от эфирической выраженности, являются нарушение регуляции центральной нервной системы, нарушение взаимодействия регуляторных центров на уровне головного мозга. И только потом уже эти нарушения регуляторных центров проявляются в виде той или иной формы конкретного заболевания на регуляции реноматогелия, сосудистой системы, желудочно-кишечного тракта, э либо различных других э органов системы. И что еще очень важно подчеркнуть, психосоматическая патология не просто начинается у пациента в голове, но и сопровождается целым рядом психопатологических синдромов. Вот вы видите, они здесь представлены на этом слайде. Это когнитивные расстройства, депрессивные, тревожные, гемотологические ипохондрические расстройства, психостабилия, психогенные болевые синдромы. Собственно, ну, любой субтерапевт с опытом знает пациентов, которые доминируют жалобы прежде всего на эти синдромы, даже в большей степени, чем может быть там на неприятные ощущения в сердце, в желудке или даже болевые ощущения со стороны внутренних органов системы. Это очень важно подчеркнуть, что эти симптомы важно рассматривать не просто как какие-то вторичные, фоновые, дополнительные, менее значимые по отношению к э, соматическим проявлениям, которые фона психосоматики. Нередко они, как я уже сказал, доминируют в клинической картине, являются даже более тягостными для пациента и вызывают ему серьезную и социальную, и психическую дезадаптацию. А самое главное, резко ухудшают прогноз течения соматического заболевания и усложняют фармакотерапию с фармакотерапевтическими средствами. А из этого следует очень простой вывод. То, что эти симптомы снижают качество жизни, а значит требует самостоятельного непосредственного лечения параллельно с назначением тех или иных соматических препаратов. Любой, любая фармакотерапия психосоматической патологии без включения в схемы фармакотерапии соответствующих психо препаратов, как правило, является не, скажем так, недостаточны, а нередко и бесполезны, поскольку не влияет на основные механизмы развития данных болезней. Мы видим, что при предъявлении требований к психотропной средствам для терапии психосоматики самое важное, чтобы такой препарат обладал максимально широким спектром активности, то есть возможности влиял на все проявления психопатологической симптоматики, а чаще всего таких пациентов наблюдается сочетание и тревожности, и депрессии, и ипохондрических расстройств, и психостомии, то есть комплексные психологические расстройства. Естественно, что он должен быть максимально безопасным, потому что для пациента очень значимый именно безопасности с точки лечения психических симптомов. Минимальный риск развития привыкания и, что очень важно подчеркнуть, минимальное взаимодействие с препаратами сумокодропного То есть возможность безопасного применения такого средства в поле полипрогнозирования. И бы основных основные группы психотропов, которые широко применяются в лечении психосоматики. Мы видим вот, собственно, это основные шесть групп препаратов. Почему на первом месте поставил малые нейролептики, я скажу чуть позже. Может быть, вы меньше знаете эту группу препаратов, больше знаете остальные, но что важно подчеркнуть. Анксиолитики, группа, которую очень любят назначать не только неврологи, но и врачи-терапевты при различных тревожных расстройствах, в том числе и при психосоматике. Что очень важно подчеркнуть. И целесообразно применять только при наличии чистого синдрома тревоги. То есть, когда пациент проявляет только тревожную симптоматику, жалуется только на тревогу. При этом у него нет ни, расстройств, ни депрессивного спектра расстройств, ни пахондрических проявлений, ни каких-то психостатических проявлений. Это на практике бывает очень редко. Вот это моносимптомная психопатологическая симптоматика бывает очень редко, и, соответственно, аксиолитики могут быть востребованы очень ограниченного количества таких пациентов. Аналогично антидепрессанты хотя из их названия они показаны прежде всего либо при выраженной депрессии, которая доминирует в клинической картине психопатологических расстройств таких пациентов, либо при тревожных депрессивных расстройствах, но опять-таки с выраженным депрессивным компонентом, а значит снова в достаточно ограниченном количестве пациентов. Ну, а седатики это ну, наиболее широко применяемая группа нейротропных средств, но поскольку это препараты чисто симптоматического типа они не влияют на, на патогенетические механизмы развития психосоматики, то поэтому их можно рассматривать только как один из инструментов комплексной симптоматической терапии, но не более того. И, и поэтому сегодня <ao> достаточно давно уже достаточно устоялась точка зрения, что единственным инструментом комплексной фармакотерапевтического пар... воздействия и на тревожную, и на депрессивную, и на фобическую, на ипохондрическую и психоэстетическую симптоматику является мамой нейрология. Ну, при слове нейролептики в терапевтической аудитории нередко бывает, что врачи услышат слишком слово, испуганно закрывают или открывают глаза, значит, закрывают уши, говорят, какие нейролептики, это психиатрия, это шизофрения, это что-то страшное, мы этого знак не знаем и не хотим знать. Это действительно в какой-то степени такая реакция может быть оправдана, если речь идет о больших или классических нейролептиках, типа аминозина, галоперидолог и так далее. Но этими препаратами далеко не исчезают. И последние несколько десятков лет очень широко применяется, в том числе не только в психиатрии, но и в терапевтической практике, называемая группа малых нейролептиков, среди которых сегодня у нас есть на рынке практически только два препарата – теоридозин и сульпирид. И лидозид. хотелось бы сегодня подробнее сказать о препарате «Эклорин», препарате, являющемся сульперидом, поскольку сульперид был первым препаратом из этой группы, именно на препарате слепкоритовых гонив, первый оригинальный препарат, была получена вся мировая доказательная база малых нейролептиков, применения и эффективности малых нейролептиков при психосоматике. Чем этот препарат интересен и, можно сказать, уникальный? Ну, я такой для сравнения, этот препарат как В зависимости от двух типов дозировок он оказывает абсолютно различные эффект. Наверное, такой ну, сегодня в медицине нет такого другого препарата. А связано это тем, что в малых дозах до 300 мг. Этот препарат оказывает комплекс анксиолитический, антидепрессивный, антипобический, добавляя от себя еще ипохондрический и психоэстерический эффект. То есть это единственный препарат, который одним выстрелом убивает много зайцев сразу, то есть практически влияет на всю, на весь комплекс психопатологической симптоматики в рамках психосоматической То есть и соответственно его применение это неврологическая и общесоматическая практика. И только в больших дозах, свыше 300, как правило, это даже тоже около тысячи и свыше миллиграмм в сутки, он работает как антипсихотик или, собственно, нейролептик в своем классическом понимании. В этих дозах он применяется в психиатрической практике для лечения различных форм нашего И если мы посмотрим на клинико фармакологические эффекты этого препарата, то увидим, что ни один другой психотропный препарат не обладает таким набором одномоментным эффектов, которые влияют практически на всю сферу психопатологической симптоматики. Ну, и все то, о чем я говорил, и что еще при этом очень важно подчеркнуть дополнительно. Наличие, кроме всех комплексных психотропных эффектов, наличие самостоятельного вегетастабилизирующего действия. То есть этот препарат работает в данном случае не только как психотроп, но и как соматотропный препарат. То есть одним выстрелом бывает еще одного очень важного зайца, стабилизирует вегетативный баланс. Не буду касаться подробно механизмов действия этого препарата, скажу лишь только, что его принципиальное отличие от других нейролептиков заключается в селективном воздействии на одну из базовых нейромедиаторных систем мозга, дофаминергическую систему. И благодаря этой селективности данный препарат оказывается такой же эффективный, как и большие нейролептики с точки зрения психиатрического воздействия, так и обладает практически минимальным набором, если сказать, приближающим к, к уровню для лечения побочных эффектов что и позволяет его широко применять в более общей медицинской практике. Ну, благоприятные фармакокинетические особенности – это быстрое достижение максимальной концентрации в крови, дозозависимая фармакокинетика, значит прогнозируемость связи увеличения клинического эффекта в зависимости от дозы, отсутствие активных метаболитов, снова повышение прогнозируемости увеличения, и быстрый период полуведения, то есть опять-таки отсутствие риска развития аккумуляции снова еще один кирпичик ну, в здании безопасности данного препарата. И вот в атмосфере его применения этого препарата мы видим, что в дозах 200 300 мг в сутки это две основные группы патологии. Это неврозы и это психосоматические патологии. И только в больших дозах это различные психозы с преобладанием той или иной симптоматики. Несколько иллюстраций того, как этот препарат реально работает в клинических условиях. Это было одно из первых исследований Эгломила, поскольку препарат, разработан, был создан во Франции, то естественно, что он был исследован, прежде всего, во Франции и в странах Европейского Союза. Мы видим, что при психогенном болевом синдроме намно форм психосоматической патологии у значительного количества пациентов. В течение шести недель применялся данный препарат. До лечения этот препарат у наличия болевых ощущений вызывало выраженный психологический дискомфорт и нарушение повседневной активности у этих пациентов. У ряда из них были сопутствующие также, патологии ЖКТ, язвенная болезнь желудка, синдром раздраженного толстого кишечника. После лечения мы видим практически у 9 из 10 пациентов снизилась как интенсивность болей, так и частота болевого синдрома на фоне уменьшения, подчеркиваю, обратите внимание, выраженности тревожных расстройств, то есть психотропных, э, психических расстройств, и сопутствующих функциональных симптомов стороны ЖКТ, нормализация тревогативной функции головного кишечника, уменьшение тошноты и улучшение аппетита. То есть было четко показано наличие комплексного психотропного и соматотропного эффекта у данного препарата. Причем он как безопасный был оценен снова, таки практически у 9 из 10 пациентов оценили его ну, как Мы видим это те же самые символы, в виде показаны, те же самые исследования и видим, что практически у каждого из двух симптомов были, были достоверные позитивные различия до и после лечения данной препарат. Это еще одно очень большое исследование было проведено или почти полторы тысячи пациентов из различных европейских стран. Пациенты, у которых были бы проявлены соматоформные расстройства. Я думаю, что в этом лектории уже подробно расскажу. что такое соматоформные расстройства. То есть это психогенные расстройства, психогенные расстройства, психические расстройства психической сферы, связанные с выраженными соматическими проявлениями различных видов Видимо, вот, практически 8% пациентов имело как минимум три не соматические жалобы, а значит обращались к, э, к врачу. Ну, вот эти препараты получают эмоним э, э, в течение трех 6 лет. И мы видим, что количество жалоб, количество симптома, симптомов, которые учитывались при этом исследовании, до и после лечения этих препаратов. И снова-таки мы видим, что практически по всему комплексу симптомов. Это различные болевые ощущения в разных органах. Это функциональное расстройство со стороны сумбистой системы. Это не сексуальное расстройство, одышка и так далее. Практически по всем симптомам было получено достоверное улучшение, так сказать, снижение выраженности и интенсивности проявлений после терапии. Вот. Ну, вот, выраженная редукция симптомов по шкале клиника в и была, была показана у 58 пациентов. Умеренное улучшение было показано примерно у 80. Очень высокие показательные даже данного препарата. И шкалы, которые применяли то тоже самое, разнообразные шкалы, широко применяемые препараты. Минимальное количество противопоказаний данного препарата в виде, скажем, индивидуальная гиперчувствительность для любого препарата, виде, может быть проверенным. Ну а полотенцевисимый по опухоли или согласитесь, не самые частые, скажем заболеваниях в клинической практике, которые могут послужить серьезным ограничением применения этого А что касается побочных эффектов, мы видим, эти побочные эффекты представляют из себя достаточно ограниченный перечень, минимальное количество со стороны центральной системы сердечно системы. Ну, так сказать, если посмотреть только на этот слайд, то можно сказать, ну все-таки тут их много, они достаточно разнообразные, но если мы обратим внимание на побочные эффекты классических мира то увидим, что эти побочные эффекты отличаются от небо Безопасность иглонила в разы превышает безопасность любого из классических нейролептиков, перечень побочных эффектов, которых и серьезные побочные эффекты в отношении системы, головного мозга, желудочно-кишечного тракта и так далее. Здесь уровень безопасности на порядок. Таким образом, завершая свой доклад, хотелось бы учетнуть, что на сегодняшний день является единственным препаратом препарата нейропсихотропного эффекта с помощью применения одного препарата, как при профиле этого препарата, возможно, комплексная коррекция психопатологических симптомов при разных формах психосоматики. И в завершение еще раз хотел бы еще раз что ни в коем случае не игнорируйте вот те жалобы, о которых я говорил в самом начале, у а своих пациентов, которые приходят. Если пациент приходит с жалобами на весь комплекс психопатологических симптомов и при этом как бы не означает сколько иначе у меня болит сердце тренер, мне нехорошо там, с животом или с дыхательной системой, обратите серьезное внимание на то, что у пациента тоже может быть или цианостеронная форма психосоматической патологии с преобладанием психопатологической симптоматики. И в любом случае у такого пациента обязательно нуждается включение в сферу лечения, э, в структуру лечения препараты психотропного типа действия, ну, а лучший выбор это естественно сегодняшний день. Благодарю за внимание. Спасибо, Спасибо большое.